Всем добрый день, всем приветик. Это наше чиха-сообщество. Здесь Кирюша, Рафаэлочка, бело-рыжая Сильвия, Зиночка, Мерль шоколадный, Рафаэлочка легла. Вдвоем они с Силенечкой, две бело-рыжие красотки. Это у нас Санечка, подросток, растет. Кирюша тоже подросток. Фирочка, красотка, черный мерз с подпалом рыжим. Да, она уже мамочка деток была. Вот ее мама, Зинка, шоколадный мерль. Да, тут у нас лысый котенок. И еще у нас шоколадный Тедди, подросточек. Все балуются, все отдыхают. Вот такое хулиганье у нас тут происходит. Да? Вместе с котенком, Вот такие у нас собачки. Так мы живем. Мама, когда пришла отдохнуть, полежать, телевизор посмотреть, все тут как тут приходят. Ну а как? Я без них никуда не могу. Это любимки мои. Вот они что делают. Красавицы, красавицы, девочки, красавицы мои. Да, мои рыжули.